наш проект платформа Human Discovery. Во-первых, кто мы? Я про команду сейчас. Мы основали проект GitKurs. Мы в России работаем с 2013 года над нашим проектом. У нас сейчас порядка 60 человек, которые работают, наши сотрудники. И чуть погромче. Да. Вас же смотрит, наверное, вся, как минимум, русскоговорящая нация. По крайней мере, у кого есть ссылка. Хорошо. Не ждем тогда, ладно. Вы продолжайте, конечно. Зачем вам эти костыли? Хорошо. Рассказывайте о себе, конечно. Вот. Мы прибыльная компания. В прошлом году у нас оборот был порядка 250 миллионов рублей, в этом году 350, скорее всего, будет к концу. На нашей платформе работает порядка 1100 сейчас авторов. Да, сделайте нам звук погромче, пожалуйста. Которые пользуются нами, и их суммарный оборот на текущий момент в этом году 2,8 миллиарда рублей. К концу года, я думаю, будет в районе 4, последние месяцы обычно самые активные. Это платформа для преподавателей. Мы даем людям преподавать свои какие-то онлайн-курсы, продавать их активно и зарабатывать на этом деньги. Вот. У нас 6 своих школ. Среди них школа рисования Вероники Калачевой. Она самая крупная школа рисования в онлайне в России. И есть, например, проект Павла Воли и Весны Тяжевой «Сила воли», который, например, преподает фитнес и искусство стендапа. Я вот, например, с искусством стендапа не обладаю, я технарь. А есть люди, которые этому специально учатся. Вот. Мы каждый год наблюдаем за трендами, что там происходит, чтобы больше зарабатывать, чтобы больше запускать своих проектов. Вот в этом году мы видим активный тренд, он растет. Это проекты, связанные с самосовершенствованием, с самопознанием. Это курсы личностного роста, они, в принципе, давно есть, но мы прям видим активный рост. Это психологические проекты, это астрологические проекты. То есть люди, когда удовлетворяют свои базовые потребности в пирамиде слова, они переходят дальше и пытаются разобраться, как им жить, как им вести себя, что им делать. Вот, например, я не очень умею выступать, я технарь. У нас для этого есть Марат. Марат сейчас в Праге, он на другую конференцию поехал, поэтому выступаю я. И у каждого человека, в общем-то, есть свои какие-то качества, которые он пытается развить, которые ему хорошо даются, которые ему плохо даются. Вот много проектов, которые с этим работают, учат людей, что им хорошо, что им плохо. Мы взяли для теста один проект. Мы взяли одну конкретную методологику Human Discovery. Она по дате, месту и времени рождения показывает человеку его профиль. Показывает, что ему хорошо, что ему плохо. Звучит, как все астрологические вещи, достаточно забавно, но это работает. То есть мы видим, как люди приходят, мы видим, как люди регистрируются, и потом дают какие-то отзывы. Мы всегда запускаем пилотный проект, чтобы посмотреть на цифры, что там происходит. Вот в этом проекте у нас за первые 4 недели было 15 тысяч регистраций. И дальше мы смотрим цифры. Вот, например, с холодного трафика была конверсия в районе 18%. Это примерно на порядок выше, чем в остальных наших проектах, в тренингах. И возвращаемость людей тоже была неплохая. То есть я посмотрел в октябрь, там 10 тысяч людей, которые этим пользовались. Мы сделали проект, который просто по профилю, HD-дейтинг, он показывает совместимость людей. Он показывает пару и говорит, какие у них могут быть проблемы в паре, какие у них могут быть хорошие вещи, какие у них могут быть плохие, и показывает людей, которые зарегистрированы рядом, которые наиболее подходят по профилю для знакомства. Зачем вам блокчейн? Я сейчас расскажу. Собственно, из этого мы дальше... Это был тестовый проект, мы посмотрели, как он работает. Но вот есть одно применение, и мы видим, как люди пытаются применять его в других местах. Они пытаются сравнивать своих детей, делать какие-то психологические тесты на сотрудниках, что-то еще. Это разные применения. Есть еще разные методики. Некоторые люди проверяют там по силлогическим тестам. Например, есть тесты, которые задают 200 вопросов, потом типируют человека. Один из 16 вариантов, там, TI-тест. Вот, например, в Штатах 80% компаний, 88% компаний, которые в Fortune 500, они используют MBTI-тест, типированный по 16 показателям. И мы знаем, что мы не охватим все. Мы не охватим все применения, мы не охватим все методологии этих вещей.
это вот наши цифры. Собственно, блокчейн нам нужен. Мы хотим построить самое большое в мире хранилище данных о привычках человека, о том, какие есть на входе параметры, например, там, ответы на вопросы или его даты рождения, или еще какие-то входные данные. И какие-то выходные вещи. Например, вот если говорить о IQ-тесте, то выходными данными будет цифра от там, 70 до 160. Бывает ниже, но это хуже. Вот. Что мы хотим сделать? Мы хотим сделать блокчейн-систему, в которой каждый человек может создать свой блок, автор или предприниматель. Например, можно сделать IQ-тест, либо вот этот Human Design-тест, либо еще что-то, сделать перевод к нему и загрузить его в блокчейн-систему. И все данные, которые идут через этот блок, копить в блокчейн. Это должна быть открытая система. Мы считаем, что в случае блокчейна, просто к проекту, в случае открытого, полностью открытого проекта, который не принадлежит компании, к проекту подключится больше людей, больше исследователей, больше программистов в том числе, чем если бы это было копиться в одном месте, тогда нет гарантии, что он будет использован в хороших вещах. Ну, то есть в правильных целях. Но в конце концов мы делаем бизнес. Мы считаем, что это направление вполне себе растущее, мы считаем, что на нем можно зарабатывать больше, чем мы сейчас зарабатываем на курсах. И все взаиморасчеты, вот, например, если автор загружает методику какую-то, то выполнение его методики влечет за собой перечисление ему в токен. То есть клиент какой-то платит в токенах за то, чтобы получить результат свой, а автор в этот момент получает свое отчисление. Причем получает не только он, а еще и те авторы, методики которых он может дополнительно использовать. Ну, то есть, например, кто-нибудь может поверх методики написать свой перевод на другой язык и получать какую-то добавленную стоимость. Вот мы хотим сделать самое большое хранилище таких вещей. И для этого нам там нужен блокчейн. Мы считаем, что это будет просто больше. Вот. Мы будем выпускать каждый токен, который нужен для расчетов между авторами и предпринимателями. Он будет ограниченное количество, его эмиссия будет один раз, не будет маленькая. И с ростом сервисов, количество сервисов, количество людей, которые этим пользуются, цена токена должна расти. То есть, какие рынки вообще должны затрагивать? Прежде всего, это self-improvement рынок. То есть люди, которые пытаются что-то в себе улучшить, что-то найти. Непонятно? Я цифру смотрел, цифры 50 миллиардов долларов. Да, это рынок корпоративных тренингов. Без микрофона не говорить, потому что мы с онлайн-трансляцией. Окей, да. Это рынок корпоративных тренингов в США. Мы его не собираемся весь захватывать, он совершенно про другое. Мы собираемся во всех этих местах по чуть-чуть. Там есть еще рынки, просто по которым у меня не совсем не есть цифры. Есть рынок HR, есть рынок дейтинга, есть рынок совершенно сумасшедший, там в Америке ищут филиппинских жен. И мы считаем, что с помощью этих методик можно найти лучше филиппинскую жену, чем без этих методик. Вот. Поэтому совсем уж рынок мы оценить не можем. Мы считаем, что мы будем тестировать, идти в разные направления и смотреть, как это получается. Привлекать авторов, привлекать предпринимателей. Ну, в общем, делать все то же самое, что мы делаем в гид-курсе, но пытаться сделать это в более крупном масштабе и на открытой платформе. Вот. И еще в методиках есть основная проблема – это недостаточная подтвержденность. Вот, например, у тех же астрологов, у них это работает, судя по тому, как ими пользуются. Но не так много людей в это верит. Или даже в MBTI-тесте у них какое-то количество проблем было с тем, что не было статистики. Это происходит из-за того, что у людей нет достаточно датасетов, чтобы тестироваться, чтобы подтвердить, да, вот мы провели 10 тысяч тестов и видим, что количество разводов, например, в каких-то парах меньше или больше. Или там, что люди с темпераментом холерика больше подходят для продажников, чем флегматики. Ну, то есть это все какой-то анализ, который можно делать, который можно, если собрать в одном месте, можно искать корреляции между разными данными. Можно искать корреляции, я не знаю, между ростом человека и болезнью мирофобии. Ну, что-нибудь такое. Вот. Ну и вот для этого мы собираемся проводить ICO. ICO начнется 22 ноября.
Минкап здесь заявлен, хардкап тоже $30 миллионов. Вот. А на ICO мы будем распределять 80% токенов, и больше их, собственно, опять же, майнить не будем. Это будет то, что ходить в экосистеме, то, что будет ходить между блоками. От конечных потребителей до авторов и до бэкеров. Там заложена модель, когда какой-нибудь человек говорит, что вот я разрабатываю новую методику, мне на это нужно какое-то количество токенов, чтобы собрать данные. Вот бэкер может его поддержать и получать обратно процент с каждого выполнения кода блока автора. То есть вот этот код-блок, он очень похож на смарт-контракт, но он немножко более узкая версия там будет. То есть частный случай смарт-контракта, скажем так. Есть два вида смарт-контракта. Этот блок и вот этот блок бэкера. Вот. Собственно, я с этим закончил. Я могу отвечать на вопросы. Да. Прям хорошо. Тимур, подскажите, пожалуйста, пользователь будет знать, какие данные будут собираться и обрабатываться? Знаете, это вопрос к тому сервису, который конечный. Ну, то есть, вот, например, мы хотим встроиться в разные сервисы типа сайт знакомств. Мы хотим встроиться в Баду или в Рамблер гороскоп. Те данные, которые пользователь предоставляет, конечно, он будет знать. То, что сервис нам даст, ну, то есть то, что сервис загрузит, если сервис загрузит туда e-mail с него, это будет плохо, но это будет на ответственность того сервиса. То есть использовать ваш сервис в результате будет всю эту Он историю? будет использовать блокчейн. То есть в той же самой смарт-контракт Ethereum сейчас можно загрузить что угодно. Можно загрузить e-mail, это, ну, то есть гарантии того, что сервис будет правильно использовать, мы не даем. Но это вопрос сервиса. То есть если какой-нибудь сервис типа Badu будет использовать его в таком плане, к нему будет меньше доверия. Спасибо за презентацию. Скажите, пожалуйста, не очень понятно все равно, зачем делать систему децентрализованной? То есть в чем преимущество вот, именно децентрализации? Хорошо. Она может быть и централизованной спокойно. Может быть. Технологически даже проще. Ну, то есть как человек, который до этого 12 лет занимался разработкой централизованных систем, мне было бы гораздо проще сделать централизованную вещь. Но вы знаете, даже в нашем курсе я активно вижу такую вещь, как, есть не то, что недоверие к сервису, но есть люди, которые переезжают с одного сервиса на другой. Есть люди, которые говорят, а что будет, когда вы через год попробуете повысить мне цену? Я загружу к вам 10 тысяч пользователей, а вы повысите цену. Мы считаем, что так доверие будет больше, во-первых, к сервису, во-вторых, к методикам самим. То есть, когда данными нельзя манипулировать, нет никакого заинтересованного лица, который может сказать, а вот этот тест хорошо прошел. Оно все открыто должно быть. А почему есть уверенность, что доверие оно будет повышаться? Коллеги, без микрофона не говорите, пожалуйста. Да, следующий же вопрос. Да, задавайте. Добрый день. Да. Меня зовут Роман. У меня вопрос следующий. Сейчас есть такие технологии, называются это технологии биологической обратной связи. Они работают по такому принципу. Человек, который проходит любые психологические или какие-то иные тесты, на нем, значит, крепится целый набор датчиков, которые считывают показатели его тела. И каждому ответу во время прохождения теста придается определенный коэффициент значимости. То бишь в этом вопросе человек сильно сомневался, его можно не учитывать, а вот в этом вопросе он отвечал точно уверенно, его надо учитывать в большей степени. И таким образом получаются более точные данные при прохождении психологических тестов, в том числе. Сейчас, я знаю, активно эту технологию пытаются синтезировать с искусственным интеллектом, чтобы эти все расчеты проводились намного более точно там, и больше объема данных использовались в аналитике. Соответственно, в вашем сервисе, как я понимаю, нет никакого отбора, какая информация поступает в сервис блокчейн. Соответственно, более ценные вот такие вещи, которые были собраны на основе там, технологий и так далее, они могут просто размываться с, в том числе непрофессиональными какими-то заключениями, методиками, и, соответственно, точность расчетов, которые будет выдавать ваш сервис, будет просто размыт в некачественных анализах. Это как с этим бороться? Вы абсолютно правы. Понимаете, мы даем инфраструктуру. То есть, вот, например, на эфириуме можно сделать все, что угодно. Можно провести хорошее ICO, можно провести плохое ICO.
То есть мы даем инфраструктуру, когда человек может накопить данные и попробовать их использовать, попробовать использовать данные. Кто этим будет пользоваться, кто за это готов будет платить, это вопрос того, как сервис потом в конце концов себя представит. Как он скажет, что я хороший сервис, вот у меня доказанные данные, или там плохой. Это же, говорю, вот то же самое, что ICO на эфириуме. Это инфраструктура, мы даем всего лишь... Ну, то бишь люди должны уже сами разбираться, и какое-то категорирование у вас какого-то не предусматривается. Если будет категорирование, оно должно быть либо оно будет централизованным, и тогда это будет плохо, это будет та точка места, где все время хочется схитрить. Либо оно должно быть децентрализованным, но тогда нужны хорошие метрики по определению того, что хорошо, что плохо. Объективных вещей в этом смысле нет вообще. То есть нельзя, это будут либо какие-то эксперты, которые доказывают, либо никто не скажет вам, что эти датчики действительно стояли у человека. Здесь доказательные базы мы не сможем собрать. Поэтому мы даем только инфраструктуру. Может быть, потом мы будем решать вопрос какого-то апрува. Но опять же, он либо централизованный получается, вот как предыдущие докладчики рассказывали, потому что они хотят. Это проблема централизации. Либо надо что-то придумывать в плане... Орис уже решил эту проблему. Спасибо. Да. Собственно, маленький вопрос, прежде чем ответите на большой. Какой блокчейн? Это очень хороший вопрос, на самом деле. Есть два варианта. То есть, во-первых, мы, когда распространяем, это будет ERC-20, это будет стандартный эфириум. Но эфириум для этого блокчейна очень плохо подходит, абсолютно правы. То есть, для хранения данных он слишком дорог. Нам придется писать какую-то свою штуку, которая... Она будет основана на open-source существующих вещах, она будет точно proof of stake, и она должна быть по методу гита, где данные обновляются, данная методика у нас не очень часто, но при этом они большие. То есть по сравнению, транзакции не такие маленькие. Окей. Боинг за трансатлантический перелет собирает примерно 100 терабайт информации. Вы считали, сколько информации будет храниться в вашем, соответственно, блокчейне, и сколько это будет требовать денег? 500 тысяч вообще никак туда не залазит. И 30 миллионов тоже. Это же вопрос того, сколько оно будет спроса на это. То есть хранить то, что не имеет столько спроса, то есть Боинг мы не будем туда подключать. Он может подключиться, но ему тогда надо будет платить за хранение тем нодам, которые размещают. То есть, да. Людей, все правильно, людей больше, но, например, это вопрос хранения. Каждый раз, когда человек загружает данные какие-то, он платит не только, автор методики, он загружает данные, он должен платить за хранение самим нодам, которые их хранят. Чем больше нод, тем больше инфраструктуры и тем больше возможности хранить данные. Но, конечно, оно очень сильно коррелирует со спросом. Спрос больше, тогда можно больше платить. Это, то есть это серьезная проблема, о ней надо думать. Но вот в плане того, что мы делаем, если говорить про психологические тесты, гороскопы, там пока нет health данных, там пока нет идей собирать данные из Боинга. И поэтому там пока нет такого, чтобы оно в терабайты хранилось. То есть мы предполагаем, что на начальном этапе, на этапе первых 2 лет, это будет помещаться примерно в ту же базу, что и эфириум. То есть это будет десятки, чуть больше гигабайт. При этом не должно быть огромное количество нод. Это должно быть proof of stake, где будет не очень большое количество, но достаточно мощных нод. То есть оно за спросом должно идти. А как выглядит ваша команда? Потому что мы слышим, что сейчас разговариваем с техническим человеком, вы глубоко занимаетесь своими вопросами, это понятно. А кто те остальные люди, которые вас поддерживают? На сайте есть, я здесь презентации не стал, мне казалось, это... это важно, вот вы хотите посмотреть. Скучная вещь, Скажите нам, кто? Хорошо, я занимаюсь технологиями, и в целом я веду проект. Вот Сергей Михайлов, он занимается операционным управлением. У нас есть еще Марат, он бизнес-девелопер, он человек, который представляет проект, он человек, который договаривается как раз с методистами. А где он сегодня? Сегодня он летает из Праги, там была какая-то конференция, где он разговаривал с адвайзерами. Переговоры у вас, да? Что можно сказать? Договаривается. У всех и всегда есть переговоры. У нас это просто не основное. У нас основное то, что мы делаем свой бизнес, и мы, в принципе, его все равно будем делать. У нас же шоу, я могу пошутить. Да, я не обижаюсь, я просто объясняю, что переговоры есть всегда. Это нормально. Просто сейчас у нас с вами переговоры. А Марат там.
И еще есть команда 10 человек программистов примерно, то есть есть 5 в офисе, есть люди, которые... Есть 30 человек техподдержки, у Сережи не в курсе. Это просто куча людей, которые работают... Гигантское количество. Я бы не сказал гигантское, а просто такое, которое необходимо. Вот вы желаете, чтобы все 30 человек как-то были видны. Да хотим, да важно. В следующий раз я обязательно приведу, я всех приведу. Да. И еще один момент. Я, может быть, пропустила, я прошу прощения. Может быть, не я одна пропустила, надеюсь, для всех да, повторите. А в чем инвестиционная привлекательность? Почему я должна купить ваш токен? Мы считаем, что, во-первых, вам обязательно понадобятся наши услуги. Это раз. А во-вторых, мы считаем, что вместе с ростом количества конечных сервисов будет расти стоимость токена. Это продукт токен, utility токен. Я абсолютно уверен, что вам нужны будут наши услуги. Я знаю. Я уже участвовала в подобном мероприятии, на самом деле. Мы прорабатывали такой проект, похожий, только он в другой сфере, но с тем же уклоном о Big Data, о сборе персональных данных, кто как из этого уходит, куда они складываются, где это хранить, кому это продавать, как это обрабатывать. Вот мы все эти вопросы по порядку решили. И вам нужно именно в таком ключе и переподготовить, переупаковаться, потому что ничего, так вот не очевидно, не очень понятно. Нужно проконсультироваться, вы обратитесь, у меня все готово. По такому же проекту, только по медицинским данным. Пробуйте поучаствовать с другой стороны, со стороны клиента. Вам понравится? Я всегда стою на стороне клиента. Здравствуйте. Хотел вопрос задать. Есть ли, точнее, будет ли там какая-либо модерация? То есть, если я напишу какую-нибудь, даже не напишу, а просто загружу какую-нибудь книгу, пособие по созданию бомбы или еще что-то в этом роде, кто будет это оттуда удалять? У вас же децентрализованная платформа? Не будет, никто. Она будет лежать там? Да, как в эфире вы сейчас можете загрузить. У вас нет никакого центра принятия решений, который мог бы оттуда удалить данные. И мы считаем это преимуществом. То есть мы считаем это очень важной вещью, которой мы никак не будем отказываться от этого. Понятно, спасибо. У меня вопрос. По поводу утилити. Вы сказали, что утилити, если его использовать как доступ к платформе, это да. Но у вас прозвучало, что кто-то приходит и говорит, что у меня есть новая методика, остальные люди в него, грубо говоря, инвестируют, и потом получают доход с его, грубо говоря, заработанных денег. Вот это у вас прозвучало, и это уже далеко не утилити. Мы говорим, во-первых, это не утилити в плане, то есть это не наша регуляция же, а его. Это типа микроинвестирование. Опять же, еще раз говорю, если бы мы под себя это делали, это одна вещь. А люди, которые собирают токены, опять же, токены не деньги на платформе, и которые просят токены, получают, то есть возвращают большее количество токенов. То есть тут нету слова инвестор. Есть слово брейкер, есть слово токен холдер, есть слово автор. Нет слова. Если тот человек, который дает токены на разработку продукта и ждет что-то взамен, то это уже получается инвестирование. Если он дает токены на разработку продукта и ждет, что им потом можно будет пользоваться, то это нельзя инвестировать. У вас прозвучало, что он будет получать взамен токены от того человека, который... Он их потом может использовать внутри системы, он их потом может что-нибудь с ними сделать. Это интересно. Хорошо, если вы в это верите. Мы верим, что так надо строить систему. Так, коллеги, я предлагаю, может быть, мы поблагодарим уже этот проект, похлопаем. И проголосуем. И сходим на маленькую паузу, да? Да. А можно вопрос последний? Очень заинтересовал. А можете в кулуарах его задать? Я надеюсь, что спикеры так быстро не уйдут от вас. Я хочу... Сколько минут?